Сегодня будем взъебывать, как всегда, опять баллончики, блядь. Марафон. Опять Дейзик, 24 часа нахуй. Из фекс прайса. Ну что, начнем? Рома, отходи пока что. Да похуй бросай. Похуй. Ладно. Блять, не надо все-таки бежать, я думаю. Уже начал. Не понимаю. О, началось, блядь. Ну чё, когда? Видно, чё? И всё, блядь. Хуйня какая. Нахуй, не взъебал он это.